В потемках истории, в сумраке ночи, иду я на ощупь, всему удивляясь. Иду, спотыкаюсь, и худо мне очень. Я шляпу беру, оказалась лягушка. Жену обнимаю, а это подушка. Погладил кота, оказался утюг. Окно открываю и чувствую вдруг, что сырость чулана в лицо мне струится. Я за чернильницу принял мокрицу, почтовый ящик за мусорный ящик, свисток паровоза за птичьи трели, гудок машины за умное слово, плач принял за смех, тьму принял за свет, смерть принял за жизнь. А себя за другого.